SONY SRS-XB43. На нормальном треке. Это на ютубе ничего не найдешь годного. Поймете сейчас. Все. Khaidar Leyak, флекс. Будни серые, лица белые, на глазах очки неподдельные. Крутятся внутри горы пустоты и качает кровь нереальной суеты. Все не просто так, зазвучал мой трап. Я иду по новому пути, и это факт. Флексим на битах, в этом смысл, брат. Отрываясь от земли, я не вернусь назад. Ты говоришь все правильно, но не знаешь реалий. Так-то все нормально, и я смогу все, правда. Оставляю все дела, не удел. Делаю кикдаун, чтоб найти предел. Если ты лейн, то отойди. Ты не знаешь, что у нас впереди. Baby, let's go, зажги-ка мой флоу стилю, будто сейчас сидит со мной. Горящие глаза на телеэкран. Твой текст не стихи, твой смысл обман. А я здесь играл лига теней. Жизнь, боль, смех для людей. Сделал только то, что есть сейчас в моих руках. Не расскажешь в словах. Не боюсь ни смеха и ни крови. Я так вижу эту жизнь и добавляю боли. Говоришь все правильно, но не знаешь реалий. Так-то все нормально, и я смогу все, правда. Оставляю все дела, не удел. Делаю кикдаун, чтоб найти предел. Все не просто так, зазвучал мой трап. Я иду по новому пути, и это факт. Флексим на битах, в этом смысл, брат. Отрываясь от земли, я не вернусь назад.